Всем здорово! Очередные вкусняшки из Китая. Так, это у нас USB-шки ROG. Приехали помятыми в край. Что-то их поколбасило неплохо. Заказывал на Алике на распродаже. Ихняя цена тогда на распродаже была $2. Ихняя реальная цена сейчас. Сейчас зайду гляну. Так, Red. Да, и сейчас он по скидке $2, хотя я потом заходил, смотрел, что он $2.70 стоит. Именно вот такого плана у меня кабель есть, только чисто беленький. Пользуюсь уже давно, реально клевый. Это чисто белый вариант. Чисто белый. А у меня серенький был. Серенький, да. Это, походу, тоже второй белый. Кучу USB-шек, но все дома ушатанные. Поэтому решил заказать, обновить себе и супруге. Да, и еще один беленький. Все, красота. Сегодня заменю все старое. Старый хлам на новые нормальные кабеля. Не впервые с ними сталкиваюсь. Можете смело покупать, останетесь довольны.